Ви маєте обрати одного учасника, якого вважаєте найслабшим в комеді? Я довго думав. Ну, він просто. Дімочка, ти дуже наступився. Ліцей Друг называется. Все, угомонись. Ну, на самом деле, я сегодня такой очень прогнивший овощи базы себя почувствовал, поскольку, ну, реально, ну, это не ее должен был быть голос. Ой, Дима лицемер, тут каждый в какой-то момент предаст. Кто был самым слабым звеном в вашей команды. Стоит красная команда во главе с зверем, я тебе говорю, Евгешей. Вот бы, ну, вот, Женечка вышел, полива, да думаю, блин, ну, выйди, выйди, пожалуйста, выйди. Вот Никита у тебя в команде, который постоянно команда проигрывает, кого шукал виноватого. Джека думаю, блин, будь ты мужиком, покажи, кто я. Обосрите того Никиту вообще с ног до головы. Давайте меня, начало. ну что? Ну, Женя, молодец, поступил реально сегодня, как мужик, красава. Я должен быть. Я не хочу прятаться за ширмами других и спинами других участников, пускай я получу этот черный фарту с гордостью поднимусь на этот э, балкон и никто из участников, которые будут на этом балконе, не смогут сказать, что я в этой десятке не заслужен. Капитан, вы берете вину на себя. Да. Ну что ж, Женя, слова не мальчика, а мужа. В общем, Жека как истинный мужик я тебе говорю. Вот именно сегодня мужик Чара вообще с большой буквы М берет, говорит, все, я буду, я тебе говорю. Давай сюда черный чай. Я, ну, я думаю, я тебе говорю, это черный ему к лицу. Жека мужик, красава. Хорош, Жека. Вы очень мужественный человек. Я желаю вам удачи.